Dearest Explorer, not a day goes by that I don't hear stories from your professors of your adventures since graduation. Know that Brooksville will always be your home, no matter how far you roam. Sincerely, Headmaster Franklin. Hey, it's Madeline from Brooksville. Sorry I haven't contacted you since finals, but I've got bad news. The Emperor has received multiple reports of Kinzels in Arcadia Woods. Can you believe it? It's been years since anyone has even seen one. You know how dangerous Kinzels can be. So Emperor Wilhelm has tasked you and I to search the woods and figure out what's causing them to reappear. Люди вырывались из щели леса, пытались противостоять всех пострадали, тела исчезли, а души остались жить в магических воспоминаниях. Что у нас еще есть? Здесь мы смотрели. Давайте посмотрим здесь. У нас рок. Какая-то. Я недавно закончил Академию исследователей, но уже много повидал. В мире еще много таких вещей, которые могут не увидеть. Мне нравится исследовать Аркадию, Морган. Окошек. Что тут у нас еще есть? Давайте вскроем шкафчик. Вот это там мусор. Плюмаж, шлем, портфель. Ну-ка, что за портфель? В портфеле нужны вставки какие-то. Ну, ясно, это мы их должны, как всегда, найти. А вот и поиск предметов. Что это? Играть 3, да? Нам нужны кусочки каких-то артефактов.
Since ancient times, demigods inhabited Arcadia. Among them were those who could burn stones to ashes with just their gaze, and those who could grow orchids even in deserts. Найдите объекты на странице, выделенных в тексте. И взглядом. Their powers are limitless. Humans who lived near them and respected their laws succeeded. Their homes were protected and their forests were full of berries. But woe awaited those who dared to enrage the demigods. Natural disasters could wipe all that was built. From the beginning of time, from the earth, the death of demigods would cause the end of Странно. Медалька даже. Закрытая памятка и достижения. Ну что ж, давайте эту медальку ставим. Эту глобус. Что тут у нас рука? Тут у нас бивень. Коготь. Что тут у нас дальше? Вставляем. Мышку. Ух ты, что это? Подсказка. Мышка, вот она. Ого, что это? Лапа. Неожиданно. Походу, это все здание сейчас рухнет. Наверное, мы вставляем поясы и лапами вверх. Головоломка. Наверное, я с этой головоломкой долго морочиться не буду. Я это возьму и просто вырежу. Так. И вот кто хранит иглу и мастерок под замком? Не понимаю. Наверное, это надо подпилить. Брус. О, здорово. Are you all right? Good. Then let's go to Arcadia Woods. This is our first real assignment from the Emperor himself. I'm so excited. On the other hand, that recent earthquake has me worried. What do you think caused it? Was it the Kinzels? Or was it something worse? Here we are. Look! It's the Phoenix, one of our demigods.
Oh no, he's been trapped! We must free him, before the Kinzels find him.